поделиться с вами нашими успехами и достижениями. Но это еще не все. вас ждет множество сюрпризов. Олег, ну скажи, а какой твой любимый кружок? Мой? Глупый. Ты все шутишь, да? Ну конечно шучу. Просто вопросики у тебя. Любимый кружок? Знаешь, я человек очень талантливый. И прошу заметить что талантливый я а такой же, как и скромный. Поэтому все кружки в центре творчества мои. Я и крестником жить могу, и рисовать, и стихи читать. Ну, а какие-то в городе пропадают? Так тебе надо туда. Куда? Туда. На что Украина моя талант? Не, ну это ты совсем загнул. Что ж я страну без денег оставлю? Они же меня только увидят, сразу миллион захотят отдать. Вот кому нужно на Украина моя талант, так это танцевальному коллективу радуга. и все замечательные. Но сегодня награждается именно те ребята, которые на протяжении всего года вели активную деятельность, проявляли инициативу и участвовали в различных конкурсах. Ну мы поняли, в общем, те, кто не сочковали, как говорится, сегодня Best of the Best. Итак, для нарождения лучшего Кружковца года мы приглашаем на нашу сцену Калилушка Елену Анатольевну. последний звонок на природе. Но сегодня, я думаю, никто не обидится. Программа интересная. И награждения ждут своих победителей. Итак, вы видели выступление театра танца «Радуга». Я хочу сразу наградить именно этот коллектив. За активное участие в массовых мероприятиях Центра творчества и города награждается группа номер один театра танца «Радуга». Слово, свой след в истории центра творчества поможет мне, коллега, с превеликим удовольствием. Вы оставите отпечаток своего пальца, но для нас это не просто отпечаток, а символ успеха, таланта и единства. Просим. Он может стать зверушкой, причудливым цветком, Забавной игрушкой, усатым мотыльком. Волшебное занятие для рук и для ума. И мировосприятие чудесная страна. Вы догадались, о ком мы говорим? Чудесная страна оригами. Эти фигурки на всем белом свете Знали лишь только японские дети. Символом мира стал белый журавлик. Символом дружбы бумажный кораблик. Стоит лишь только подумать немножко, Для вдохновения глянуть в окошко, Пересмотреть наш веселый альбом И догадаться, что будет потом. В небе стремящихся птичек Быстро вспомнули с бумажных страничек сказочных бабочек, розовых зайцев выполнить можно при помощи пальцев. Мы предлагаем попробовать с нами выучить технику оригами. Ну, чего ты учишь? А Ты же ведущий. Объявляй следующий номер. Слов нет. в каком смысле? Ну вот. Ладно, Открывает вторую дорожку нашего концерта. Самая непоседливая, самая любопытная, самая талантливая и самая очаровательная Диана Кайдаш. расскажет об истории эпохи. Экскурсовод, спокойный, умный, строгий. Увидеть вас здесь буду очень рад. Это а чему? тому, что на сцене сейчас появится юные музеи Тут Сюди йшли ті, кому свобода люба, спиралися ті, хто був тоді в бігах. Стам знаменити Запорізьку казану у добу пас, хліб сіяв на полях. Треба сказати, що дорога для кримських хає вільною. Ты совсем неправильно концерт ведешь. Почему же? Ну потому что. Вот, например, когда на сцене поют, ты как объявляешь? Очень просто говорю, для вас поет вот именно. Говорю, если поют, то, то объявлять надо пением. Сейчас для вас поете. Лучше уж говорить мне, чем петь тебе. Для вас поет очаровательная Эльвира Бахмутова. See? You. Thank yeah, you. Yeah.